Рад всех приветствовать. Я запустил свою печку. Супер! Она работает. Первая закладка прогорела 50 минут. Сейчас покажу эту супер красоту. Печка работает. Вот сейчас только дрова положили. Вот такая огненная река. То, что я вам и говорил. Очень будет интересное зрелище. Вторая закладка 3 полежка. Первая закладка горела 50 минут. Вот такая красота. Пойдем в парилку. В парилке вот стоит она. Трубу не меняли. Ну, это я уже сделал. Оставили штатную трубу. Стоит бак. Декоративная каменка. К сожалению, камни не успел сюда еще купить. Потом доеду, доставлю. И за 50 минут парилка у нас приготовилась. То есть печка приготовила парилку за 50 минут. Температуры, которые вокруг области топки. За 50 минут вода прогрелась до 45 градусов в среднем. Еще раз взгляну на свою красотульку. Поразительно красиво. Хочу обратить внимание, что у меня есть вторичный воздух подачи. И из него, когда топка разогрета, идут языки пламени. Посмотрите, вот там, видите, языки пламени. И вот там тоже. Прямо уходят языки пламени. Вторичный воздух, догорание газов. Красота.